Ahoj, mé jméno je Rodnis a já vás vítám u Metra, tentokrát u dvojky, u Metra Last Light Redaxu. Ano, máme to konečně tady, konečně se vrhám na další pokračování Metra, které jsem dohrál. Tak týden zpátky, Metro 2033 a my budeme momentálně navazovat naděj a tady si můžeme vybrat zase nějaký styl hry a jak jsem si všiml, no nějak mi to jako ten Spartan, jo, to přežití ani nějak nejde, jo. Já si stejně jedno z toho musím vybrat, ale minule jsem si vybral asi Spartana a nějak extra nám ten styl nešel, jo, protože tady jsem správně přežití, jo, tady. Tak to přežití. A ty plížení a stylety jsou tak jako náročný docela, takže mě to docela zdržovalo. Dneska si beru Spartana, je to tak. Sice budu taková bábovka, ale to nevadí, to si vynahradíme. Určitě se nebojte, že tam bude málo akce, ono bude docela dost, i když možná, kdybych to mohl trošku jako zapařit na hardcore, no zkusíme hardcore, vynahradíme si to takhle, tak. Nastavíme tady jas, gamu a samozřejmě to můžu mít i nakonec, tak to už víc nejde. A zahráme se do toho. Со стороны ботанического сада. Черные, огромные, на голову выше самого высокого человека создания из ночных кошмаров. Жуткие, как вывернутые наизнанку люди. Чудовища, рожденные, чтобы нас погубить. Молва приписывала им чудовищную силу и неестественную злобу. Говорили, что они голыми руками разрывают вооруженных людей. Че за... Это неправда. Правда страшней. Tak, tady jsme měli nějakou ukázku a zatím je to víc než dobrý. Vrháme se do děje Metra Last Lightu. Я вот тут недалеко раньше жил, ну, до войны еще, на Петровке. Один из всей семьи спасся. На работу ехал. Звонить пробовал, но куда там? А это... Что такое? Черт! Черт! Да что же это творится? Артём, просыпайся. Я к тому не вам что сказать, тому-ле, о, але сами си о том уделяте някакий коментар, някаку познамку сами, так же. Я был на пепелище Улья Чёрного. Старый добрый хам я ту. Я сразу отправился к тебе. Это шанс, Артём. Шанс понять. Они ведь пытались установить с тобой контакт. Только с тобой. А ты навёл на них ракеты. Хан, ты как здесь оказался? Вон, немедленно! Да-да, Ульман, сейчас. Артём, нам просто необходимо поговорить с Чёрным. Я понимаю, что ты теперь в Ордене и подчиняешься Мельнику. Но надо убедить его отпустить тебя. Хан, я сказал на выход. Я достану вас к полковнику. Тут секретный объект, Хан. Очевидно, не положено. За мной. Собирайся, Артём. Я подожду у выхода из казармы. Ясно, будем там. Кстати, у меня был один знакомый курильщик.
Последний год жизни он ел, пил и дышал через дырочку в горле. Ну ты кури, кури. Tenhle začátek se mi hrozně líbí, jak tady hrajou tou kytarou, a to je výborná, výborná atmosféra, fakt se mi to opravdu líbí. A abych vás taky nějak seznámil tady s tím dějem, tak Metro Last Light se odehrává ze začátku s tím, že původně v Metru 2033 jste odpálili rakety na hnízdo temných a tady už v Metru Last Lightu se to řeší. Tak prostě to už je takový děj té hry, že vy normálně budete, jako byste odpálili ty rakety, i když jste měli třeba v Metru 2003 normální dobrý konec, tak stejně tohle ta dvojka bude považovat, že jste ho měli jako špatný a budete hrát s tím, že budete muset zachránit temného nebo se s ním prostě domluvit nějak, aby prostě jste se domluvili s těma temnýma, protože no, nebudeme spoilerovat, nebudu spoilerovat, prostě necháme tomu volný spát, volný průběh a budeme doufat teda, že i v tomhle druhém díle bude dobrý konec, tak jako v minulém. Čau. Nebo prostě budu se o to snažit, ale nemůžu jako, nevím, nemůžu vám to zaručit. A s ním to što могло скрестить? Он же в лазарет валяется. С того самого похода. Главное, мусим помогать тем людям. То есть факт. Привет, Артём. Говорят, ты теперь полноправный рейнджер. Надо Но... будет это дело спрыснуть. А пока давай тебя идти. Итак, приступим. Прежде всего, противогаз. Без противогаза на поверхности ни шагу не ступишь. Одна пыль чего стоит? Фонит до сих пор так, хоть яйца запекай. Да и в метро есть зараженные участки. Не забудь фильтры. Конечно, противогаз смотрится и без них неплохо, но пользы от него тогда ноль. Так, а птички, что тут скажешь? Всё, что мы уже хотели, мы изящные оранжевые упаковки. Počkej, já si to jenom takhle trošku jako celkovou hlasitost si snížím o dvě čárky, protože tady to střílí docela jako na hlas. Зарплату мы получаем армейскими патронами. Конечно, ими можно стрелять. Бьют они больно, но лучше все же приберечь. Потом у любого торговца ты сможешь на них купить обычных патронов или нужное снаряжение. Но ты някакі болкачки, не? Но. А что с ним теч? Ага. Отлично. Теперь самое интересное. Уж бы хотел. Выбирай, какие нравятся и испытай в тире. Tak ukaž. No jasně, klasika, Kalašnikov, 47, berem. Můžeme si ji upravit, můžeme. Dáme tam aspoň ten kolimátor normální, tak. A dáme si tam asi tlumič, protože ten je dobrý v metru. Tak, další. RPKčko, to je předválečný lehký kulomet. Ten má docela skvělý dostřel, jak vidím tady. Ale my si vezmeme tady naši krásnou... Naši krásnou zbraň, kterou jsme měli i v posledních dílech Metra 2033, a fakt je dobrá, akorát... Počkej, já bych ji chtěl... Jo, my ji nemůžeme upgradeovat, to nevadí, hele. A vezmeme si normální odstřelovačku, tuhletu, a dáme si na ní optiku normální, ne, nemůžem, no tak indy, to je jedno, už to nevadí. Nebo máme ještě tam něco jiného? Máme pistoli, klasika pistol, revolver, tak jo, beru ho. Přece jenom jsme ho nepoužívali a... Počkej. Vezmeme si na něj taky v optiku. A vezmeme si na něj tenhleten. Tak, tenhleten tlumič a beru. A může mít, ne? Fajn, jdeme na střelnici, musíme jít. Tohle je silný dělo, teda, to je fakt. A pokud jako, počkej, já to musím zapnout, viď? No co to je, tohleto? Много патронов надо, так что смотри, попаданий не вылетит.
To je to tak, no. Ale koukej na toho. Vidíš to? To je rozdíl, co? Ha. To je kanon tohle a já ho mám opravdu rád. Dík za munici a já můžu jít. Takže takováhle zbraň, to musí mít prostě po ruce. Fakt, jako ten katr, to je libovka všech libovek. Tuhle tu zbraň nedám na ní dopustit a jsem rád, že ji tady mám. Открывайте ворота! Tak, vyrážíme na briefing. Ano, vyrážíme, padáme, šup, nezdržujte to. Co pak to tu máme, nějaký to? Poznámečky by tady mohly být. Není tu nic, škoda, jako nevadí to, ale... Tady to... No, skoro to vypadalo jako M4, není to M4, je to nějaký kalach nebo něco takového. В гробнице повелителей древности клали все, что могло потребоваться им в загробной жизни. Трошку мы сюда апгрейдовали от метра 2033, але сице то тут еще не имеем целый под контролем, але мислим си, что уж то тут как достала дост добре вибавený. А сокровища, о которых ходят слухи, те самые загробные дары. Оружие множество, и коней гордых. И богатства несметные. Похоже ведь, правда? Вот только грабители и маки во все времена ждали проклятия. Хан, ты заткнешься или нет? Не могу. Ведь это доцел займавий, не купей. Что случилось? Говорят, Лесницкий что-то натворил. А черт его знает. Лесницкий был в лаборатории. Смена закончилась. Дверь вскрыта. Все разворочено. А Лесницкий пропал. Вот дерьмо! Так, а внутри там что? Хранилище там. Вроде химическое оружие. Хотя черт его знает. Капец. Сейчас мне полковник Залесницкого раскаленную арматурину загонит глубоко в душу. Ха-ха. Как назло, без вазелина. Йо-йо. То будет доцела сранда, не? Ладно, пошли. Так можем идти тогда. A je to tady docela jako udělaný pěkně. Фашисты зашевелились. Только что в штабе шума, они с красными на поверхности сидели. Два ударных отряда. Послушаем, так что он скажет. А кто-нибудь знает, что... Я не видим, как у них какую-то познамку, а сына, что? Герман, эти к Мельнику в штаб, по вызову. Так точно. Проходите. А я, так, шу, пожалуй, давай. Здесь подожду. Я к начальству сам. Потом. Без вас. Артём, я чувствую. Я просто уверен, что уничтожение чёрных – худшая ошибка в истории человечества. Что если они вовсе не хотели нам вредить? Что если мы с ними были просто несовместимы? Все, кроме тебя, Артём. Да, на твоей родной станции погибли люди. Хантер, лучший боец Ордена тоже. А ведь именно он говорил, если мы не будем сражаться за жизнь, нас съедят. Это закон эволюции. Но в этот раз мы, похоже, поспешили начать сражение. Так, Дэн. А, смыслим стене, чтобы это уделал нам блазен. Так, Артём, Хан, у вас есть информация? Да, полковник. Тогда, пожалуйста, покороче. В ботаническом саду я видел черного. То есть одна тварь жива? К счастью, да. К счастью? Хан, что за бред? Черный худший из всех угроз, какими сталкивался Орден. Полковник, черный один. Он нам не угроза. У Артема дар. Я думаю, он найдет с черным общий язык. Отпустите его со мной. Хорошо. Артем, отправляйся с Ханом и найди черного. С вами идет наш лучший снайпер. Анна! Есть! Зачем снайпер? Чтобы наверняка уничтожить черного. Что? Да как вы... Взять его! Убийца! Вы совершаете ту же ошибку! Нет. Я выполняю свой долг. Вывести его. Артем! Это твой последний шанс искупить вину. Избавиться от кошмаров! Нет. Většinou se dostanu do průsobu. Pluň na ty bredni, Artyom. Ani nevím jak. Похоже, Чёрный уже успел покопаться у него в мозгах. Выполняйте задание и мигом назад. Скоро война. И ты мне будешь нужен здесь. Вперед. Что застыл, кролик?
Давай за мной. Помотал се, я си мислю, что у Мартина все в порядку. Он где, аспон о чем млуви на розчет от остальных людей, как вот треба. Значит, ты сможешь его вымыть. Но не буду именовать речи. Анна и правда лучший снайпер. Если черный тебя возьмет под контроль, и не забудьте контрольный. Мел си свой, чау. Так, máme první poznámku s názvem Sparta. Tady máte, můžete si přečíst. A my vyrážíme dál. Ještě skáže, že věříš tomu psychopatu Хану. Mír s černými. Já v jednom žaluju, že nebyla тогда na телебашні, не наводила ракети и не видела, как горит их поганый улей. То, tohle to nemá cenu poslouchat. Договориться с ними. Пустить их к нам в метро, чтобы они забрались к нам в голову и управляли нами как марионетками. Да это же все равно, что договариваться с дьяволом. То что за сокровенный труд, то ли? Отойди от края платформы, подаем монорельс. No, оно нема цену се бавить се женскими тади, jo? Не, вůbec нема, не. Я се буду všímat свои стороны, а не буду се дивать на тебе вůbec, не. Když mi так říká ještě zajíčku, jo? Потом, co mám všechno за собой, но я никам не наступаю. Ty děláš prdel ze mě, ne? Ani náhodou. Já jdu na druhou stranu. Tak, máš to tam. No, zkrátka. Год назад, стоя на вершине телебашни, я видел, как ракеты падали на ботанический сад, обращая всех живых существ в пепел, плавя металл. Je to zhruba rok? Nikdo i ničto nemohlo vyžít v tom adu. Tak jsme po roce zase zpět a našel tam černého. Teď můj dolg i moje mise najít a uničit ho. Završit načeté. No. Máme zabít posledního temného, což se mi teda vůbec nelíbí, protože já jsem je posledně zachránil. Nabijem si. Tak. Nabijem. Раньше все это было обычным делом, а сейчас монорельс кажется фантастикой. Наши дети уже не будут знать, как им пользоваться. А внуки вообще будут думать, что это все боги создали. Прибыли. Это станция секретная. Конечняк, я как -то. Туннели мы толком не изучили, нет времени и людей. И вы тут не за этим. Так шуп. Otevírej to, jeden. Připravíme tady... připravíme tady nějakou... Rozsvítíme si, připravíme tady... rukovnici a jdem do toho. To vypadá to tady docela jako strašidelně, ale docela je to osvětlený, takže by to mělo být dobrý. Тогда все нормально получилось. Ясно. Takže tady nic není, krom pavučin a jedný ženský. No, dělej šup, otevírej to. Ладно, no, konečně. Napřežení есть. Открывай ворота. A jdem. Není čas. Máte u sebe něco, hoši? Něco, co by se mi hodilo? Nic. Škoda. Flašky od chlastu to nechci. Тут все чисто. Выдвигаемся. Tady taky nic nemá. Tábor vypadá, že by něco mohl mít, frajer. Tak, nic. Po plánu vpředí vchod v kolektor. A ten má tady náboje, paráda. Díky, díky. Jdeme na to. Tak, tady nikdo není. Dávaj naprava, sleva tupík. Co ty expugnula? Proč nemůžu běžet, sakra? Asi ještě mi to nepovolilo, ne? Zaraza, вот эта скорость. Tak, a my musíme vyrazit sem, co? No, já se podívám ještě sem dál, kde byla, kam utekla. Ne, že bych po ní šel, ale jak jsem říkal v minulém metru, tak je důležité se dívat všude. A tady máme další poznámku s názvem Spáleniště. Akorát, že jsem ji neprohlíd celou, takže se ještě můžete podívat na tuto tu stránku, na tu jednu větu a jdeme dál. Tak, to je asi tak všechno. Tady vlezem nahoru. Nadívej protivagát. Šup, jedem.
vstříc dobrodružství. Хватит пялиться на мою задницу, кролик. Не для тебя цвету. Ale. Honem les. To je strašný s tebou. Celý rok necvičil, vůbec není v kondici. No to se změní, to se brzo změní. Jedem, šup. Začnem posilovat. Tak. Tím pádem máme tady pěkný, opravdu pěkný východ nebo západ? Asi spíš východ slunce. A tam máme tu vysílací věž, kterou jsme posledním metru normálně jsme tam na ní skončili a my to ukončíme, tohle první díl z Metra Last Lightu zde. Pokud se vám to video líbilo, tak budu jenom rád a my se uvidíme u dalšího dílu z Metra Last Lightu Reduxu. Takže se zatím mějte hezky a čus, ahoj.